в 25-м году у всех фляга свистит пиздец, поэтому просто пойми, что с тобой все нормально. Я как-то раз решил заморочиться и думаю, а что если составить график технологического развития и график повышения у людей тревожности, депрессии и всякой прочей херни? И оказывается, да, они параллельно идут. И знаешь, что самое интересное? Сейчас технологическое развитие начинает развиваться по экспоненте. И за следующие 5 лет нас ждет такой прорыв, который раньше как бы шел в течение 20 лет. И, соответственно, следуя из совпадения графиков, у нас в 5 раз увеличится уровень тех тревог, депрессий, психологических проблем, которые есть сейчас. Прикинь? То есть, если сейчас так фляга свистит, то дальше это покажется цветочком. Поэтому, либо сейчас наслаждайся тем, что фляга свистит пока что вот так, либо начни уже наконец-то делать шаги в сторону того, чтобы убрать нахуй из своей жизни все то, из-за чего она свистит. А из-за чего это происходит? Да подпишись, я здесь об этом и рассказываю.